Всем привет, на этом канале, как всегда, с вами Павел, и сегодня у нас распаковочка интересненькой посылочки, которая пришла мне с Китая из интернета Park Flyer. Посылка пришла достаточно быстренько, дней 15, немножко примята, но это, я думаю, не страшно. Стекла не заказывал. Ну что ж, короче, давайте посмотрим, что внутри коробочки. Итак, внимание, как всегда, китайский воздух. Пол упаковки китайского воздуха. Вот так. Куда девать, уже не знаю. Целый мешок уже такого воздуха. Ну и как всегда, пол ящика, даже меньше запчастей. Итак, смотрим. Вот такие нужные вещи для фиксации тяг. Ссылку я дам под видео на весь товар, который я заказал. Так что посмотрите, кому интересно. Колесика супер легкие. Взял для ребят на кружок. Вот такие с пены. 40 миллиметров, как помню. Взял их 15 штук, по идее. 5, 10, 15. Ссылочку тоже видите под видео. Взял вот такие прищепочки для первого раза попробовать, что это такое. Ого, нормально. Мощненькие. Ого, отлично. Кстати, заметил плавающие губки. Просто супер. Усилие достаточно нормальное. Максимальный этот 25 миллиметров. Удобно, кстати, для склейки двух частей. Ну, что-то типа такого. Нормально. Две штуки взял, посмотрим. Может, еще возьмем. Взял 3 серво машинки. Ага, вот третья. Машинки 9-граммовые. Турнджи TG9Z. Хорошие, кстати, машинки, уже проверенные. На сдачу веса взял пропеллер. Пускай будет. Все-таки вес оставался. Заказал. Винт 6х4. На таких винтах летаю на супер летающих моих крыльях. Вот, кстати, ссылочка. Можете посмотреть. И взял вот такую интересную штуку. Как думаете, что это такое? А это указатель ветра. В народе называют колдун или колбаса. Вот он. Долго уже хотел заказать. И наконец-то я его заказал. И он мне пришел. Вот такой колдун. Интересная вещь на поле. Материал также очень интересный. Какой-то, не знаю, что это такое. И не парусин, и не ткань. Шерудящий такой. Легенький. Самое главное. Трубка алюминиевая. Сюда можно удочку применить для штативчика. Здесь мягкая проволочка кольцом сделанная. Надпись Hobby King пришитая. Вижу. Короче, интересная вещь. Как помню, диаметр 25 и длина 700. Тоже видите ссылочку под видео. Посмотрим, как он будет работать на наших полетах. Давно уже хотел такой себе ветроуказатель, и наконец-то я его приобрел. Ну что ж, я думаю, вставлю в этот ролик видео, как он работает на поле, если получится. Ну что ж, на этом все. Вам понравилось видео, ставим палец вверх. Есть вопросы, спрашивайте в моей группе ВКонтакте, ну или в комментариях под данным видео. До свидания.